Всем привет, мои дорогие друзья! Сегодня хочу поговорить о таком, которое бы мы хотели, чтобы оно осуществлялось. Это денежная жаба по фэншуй. Вот. Ну, начнем с того, что подумаем. Не знаем, например, вот я начала с чего? Потому что я начала искать, куда поставить эту денежную жабу и что говорит об этом фэншуй. Вот, поэтому разберемся сейчас и подробно поговорим о том, куда же рекомендует фэншуй поставить денежную жабу. Ну, как знаем, в обычной повседневной жизни нам многим не хватает всегда хоть маленького, но чуда. Хорошо бы знать пару волшебных слов или заклинаний, которые бы сделали нашу жизнь ярче и богаче. И вот тогда мы начинаем вспоминать различные приметы. На помощь приходят и традиции других народов. Очень широкую популярность у нас приобрел китайский мифический персонаж для привлечения денег. Это трехлапая денежная жаба. Трехлапая денежная жаба. Раньше этот предмет китайского фольклора привозили в подарок друзья, побывавшие в Китае. Но сейчас его свободно можно приобрести у нас в специальных сувенирных магазинах. Денежная жаба может быть деревянной, бронзовой или золотой. В нашем случае она, вот по всей видимости, пластмассовая. Существует несколько различных легенд о происхождении денежной жабы. Самая знаменитая из них – это легенда о том, как Будда усмирил разбойника, грабящего людей. Он превратил его в жабу и велел отдавать награбленное людям и выплевывая монетки, что мы и видим. Она выплевывает монетки и отдает награбленное людям. Наша жабка. Посадим ее назад на денежки, потому что она же жадная. Вот. Также существует и другая легенда о Люхае. Люхай – это известный бог богатства. Однажды учитель Люхая, наставивший его на путь даосского учения, попросил выловить жабу из колодца монеткой, прикрепленной к поясу. Жабой оказался заколдованный враг Люхая. Злой и жадный человек, поэтому Люхай изображается трехлапой жабой, олицетворяющей богатство и жадность. Вот 3 лапки, которые сидят на монетках. Вот, и вот именно это. Ну и поговорим о том, куда же поставить и как ухаживать за жабкой. Содержание денежной жабы в доме обросло рядом ритуалов. Согласно учению фэншуй, располагать ее следует в левом углу комнаты и так, чтобы она смотрела вовнутрь. Чаще всего жабу держат в гостиной. Вот. Но более всего пользы принесет жабочка, если ее поставить по фэншуй на рабочий стол. Поставили на рабочий стол. Вот. И тогда говорят, что у вас не только пропадут всяческие проблемы с финансами, но и карьера пойдет тоже в гору. Рекомендуется иногда ее мыть, не вытирая, гладить. Денежную жабу нужно одаривать вниманием, гладить по головке, вот мы ее гладим, и хвалить. Вот. Ну и, конечно, денежный фэншуй диктует, монетка во рту жабы должна располагаться свободно, чтобы ее можно было вытащить. Вот, видите, вот наша монетка была, потому что она ее все время нам плевала. Мы ее взяли и приклеили. Она должна нам отдавать монетку, а мы думаем, почему у нас нет денег. Потому что она приклеенная. А монетка во рту жабы должна располагаться свободно.
чтобы та могла ее выплюнуть. То есть она ее нам должна отдать, эту монетку. Вот. Ну и какая же должна быть монетка? Китайские монетки, они должны быть с квадратной дырочкой и тоже имеют свою историю. В нашем случае наша жабка потеряла где-то эту квадратную монетку, и поэтому мы ее посадили на вот такие вот монеты и дали ему нашу украинскую монетку. Вот. Но китайская монетка имеет, символизирует именно дырочка посреди монеты, у нее не просто так, а изначально она предназначалась для того, чтобы было удобно носить ее на поясе, на бечевке. Вот. Но форма также вот той монетки китайской объединяет символы земли и неба. Круглая форма – это небо, квадрат посередине – это земля или инь. Земля у них – это инь. Чаще всего денежная жаба держит во рту древнюю монету счастья. Вот в нашем случае мы думаем, что мы монету счастья ей прицепили. На лицевой стороне монеты счастья китайской есть 4 иероглифа. Эта сторона излучает энергию янь. Ян. Другая сторона имеет 2 иероглифа и излучает энергию инь. Вот. В нашем случае мы думаем, что у нас энергия янь – это вот здесь, энергия инь – это здесь. Во что веришь, то и получается, я так думаю. Никто ко мне не присоединился еще пока. Но пишите, что вы думаете об этой китайской жабке, помогает она или нет. Но считается, что такая вот монета обладает магической силой. Ее можно класть под коврик, у порога дома, точно так же. Вот. И монетка может приносить благополучие, находясь в кошельке, особенно перевязанная желтой ленточкой. Также ее можно класть под подушку или приклеивать на спинку стула. А как будет действовать символ привлечения счастья, зависит от того, какое значение мы вкладываем в него сами. Когда мы заботимся о денежной жабке фэн-шуй, нахваливаем ее, бережем эту монетку, мы посылаем энергию в космос с заказом материального благополучия. И эта энергия начинает работать. А стоит только правильно расположить талисман в нужном месте, и успех может быть вам обеспечен. Вот. Но все зависит, понятно, что все зависит от нас. Вот. И еще говорят, что жабку лучше всего ставить еще и в зоне воды. Ей там, говорят, самое хорошее место. Мы услышали, вот в данном случае, я все время думала, куда ставить жабку. Значит, и мы прочитали, что жабку лучше всего ставить в закрытое место. Закрытое, где она не будет распылять энергию. Здесь вроде бы, как говорят, собирается энергия, поэтому мы и взяли нашу жабку, конечно, мы моем и лелеем. Вот мы дали ей нашу копеечку, вот потому что китайскую копеечку она потеряла, и поставили в закрытый, в аквариум, чтобы она эти денежки выплевывала нам в аквариум. Вот, поворачивать, говорят, надо, еще я прочитала, что жабку надо ставить в сторону вот, востока-запада, скажем вот так вот, юго-востока-запад. То есть она должна с востока смотреть на запад. Вот такой вот мы прочитали. Значит, что хотела еще? О чем еще? А вот мы можем еще поговорить о чем? О значении имени. Угу. Молодец. Мы не... Значит, жабку надо подставить таким образом,
чтобы она смотрела, говорят, с востока на запад. Даже не просто с востока на запад, а, значит, північ, південь, ні, навпаки, північ, південь, захід, схід. І ще раз, північ, південь, захід, схід. Значит, юга должно быть юго-восточное направление. Юго-восточное направление. Вот так вот. Значит, жабку, так как я прочитала, надо поставить на юго-восточное направление. Посмотреть она должна в угол комнаты или вовнутрь. Или вовнутрь комнаты. Но самое главное, как мы поняли, что самое главное должно быть это желание, позитив, и тогда будет и счастье. Все всегда счастье, все у нас зависит от позитива нашего. Вот. Хотелось бы поговорить еще сегодня о значении имени. Я думаю, очень многим эта тема была бы интересной, вот поэтому и хотелось бы ее затронуть. О том, какими основными чертами характера будет отличаться человек и как сложится его судьба, имеет большое значение имя. И если раньше родители при наречении младенца руководствовались исключительно религиозными догмами, то в наше время принято обращать внимание на прочие не менее важные моменты. Вот поговорим, например, о имени Ефим и что означает это имя. Какой бывает характер у мужчины Ефим, какой он наделяется судьбой и что означает само имя, а также наиболее ему подходящие для отношений женские имена, талисманы и день именин. Значение имени, каков характер у обладателя этого имени. Ефим, очень интересное имя. Значит, что такое? Значит, человек, который носит имя Ефим, значит, наверное, потому что звучит редко и к тому же не вполне по-русски. Человек, нареченный так, обладает огромным количеством достоинств. Ну и не без... Но у него есть все-таки и недостатки, как у каждого человека. Чтобы получивший такое имя ребенок прожил по-настоящему счастливую жизнь, желательно заранее знать секреты, которые таятся за буквосочетанием Ефим. Происходит это слово от древнегреческого «эуфемиос», значит «доброжелательный», «благочестивый». С течением веков форма «эуфемиус» преобразилась в «Ефимий», а позднее сократилась до Ефима. Короткое имя превратилось в самостоятельное, но значение его осталось прежним. Обладатели имени выбирают праздник, связанный с ним, в зависимости от близости к своему дню рождения. Вот выбор здесь очень велик. В январе эти даты приходятся на 8, 10, 17 числа. В феврале 1, 2, 4. В марте 24. Апрель 4, 14, 15, 24. Май 1, 14, 26. В июле только 19. В августе 2, 10, 18, 25. В
в сентябре 15, 16, 18, в октябре 23, 28, в ноябре 22. Характер. Вот, прежде всего поговорим о ребенке. Черты у ребенка. Называя ребенка Ефимом, приготовьтесь к тому, что это будет капризное, непоседливое дитя с частными переменами настроения. В то же время мальчик при всем своем непостоянстве не терпит попыток подавления. Держите его в строгости, не принуждая к определенному поведению. Например, лишая сладкого или желанной игрушки. Это бесполезно. Лучший способ налаживания контакта – вдумчивая и спокойная беседа. Маленький Фима благосклонностью отвечает на благосклонность. Так что, выбрав приветливый тон и верные слова, объясните ребенку, что от него требуется. В результате его поступки станут соответствовать вашим пожеланиям. Ефим легко сходится с другими детьми, хотя и без видимой причины может с ними поругаться, что, однако, не мешает ему завтра снова общаться, как ни в чем не бывало. Ничего не поделаешь, таковы проявления непостоянства в характере Ефима. Если поведение Ефима в нежном возрасте мало кого удивляет, то по мере взросления это создает все больше трудностей. Что касается учебы, здесь мальчика чаще приводит отсутствие внутренней дисциплины. Так что даже если предмет дается ему легко, ученик порой приносит домой двойки. Если вовремя не наставить ребенка на путь истины в этом вопросе, то в будущем это обернется большими проблемами для Ефима, так как при построении карьеры, так и в личной жизни. Недостатки характера маленького обладателя имени компенсируется его большим творческим потенциалом. Очень часто у Ефимов уже в раннем возрасте проявляются ярко выраженные артистические наклонности. Также среди них немало потенциальных художников. Задача взрослых не дать этим талантам пропасть зря. Ребенка желательно отправить в театральную или художественную студию, и навыки, приобретенные там, обязательно ему пригодятся в жизни. Взрослый Ефим – это человек обаятельный и добрый. Он также трудолюбив. Ну вот, хочется поговорить об имени Юрий. Вот что такое Юрий? Значит, имя Юрий. В нашей жизни на пути встречается очень много имен. И вот Юрий, будьте уверены, что попался это не скучный парень, достойный того, чтобы внимательно изучать его внутренний мир, стать ему другом или родным человеком. Он не состоит из одних только достоинств, но это и делает его натурой объемной и глубокой. Что же значит имя его и происхождение? Как и значительная часть мужских имен, Юрий – это заимствованное с древнегреческого, в переводе означает землепашец, возделыватель, то есть работник. Оригинальная версия его произношения – Георгий. Это вариант, как правило, применяется на Руси применялся раньше на Руси по отношению к его носителю во время обрядов. Зато слово «Юрий» использовалось в повседневности. Не случайно сегодня многие люди вообще не связывают его с первоначальной греческой основой. Именины. Когда именины у Юрия? Значит, у Юрия именины. Январь, 11, 21, 30, февраль, 4, 10, 17, 24, 27, март, 6, 17, 18, 23, 24, апрель, 5, 15, 17, 18, 20, 26, май, 2, 6, 10, 26, 29, июнь, 8, 18, 19, 27, июль, 10, 16, август, 3, 31, сентябрь,
6 21, октябрь 2 15, ноябрь 3 10 16 23, декабрь 9 16 31. Какой же характер у Юрия? Юрий отличается ценными человеческими качествами. Он видит цель и практически всегда прикладывает усилия, чтобы к ней приблизиться, не бросая дело на полпути. Проявляет завидную выносливость и терпение, любит общение в широком кругу знакомых, постоянно внутренне совершенствуется. Однако Юрий порой показывают себя как высокомерные и слишком самоуверенные парни. Поступки их не всегда продуманы, что приводит к казусам и разного рода неприятностям, доставляя немало волнений тем, кто находится рядом и заботится. Он также заботится о людях, названных Юрами. В детстве Юрочка показывает себя жизнерадостным, любопытным ребенком, который обязательно добивается того, что задумал. У мальчика весьма развито воображение, и в нежном возрасте он любит оставаться наедине со своими фантазиями, не слишком привязываясь к друзьям и не испытывая негатива по отношению к тем, кто его игнорирует. При всех особенностях характера малыша родителям не так уж трудно его воспитывать. Достаточно относиться к нему с уважением и учитывать его мнение. Он, в свою очередь, всегда отвечает за свои поступки и не проходит мимо. Если у кого-то получились неприятности, в семье хороший помощник. Ребенка с именем Юра нетрудно научить выполнять определенные обязанности по дому. Мама может спокойно на него положиться, если уйдет на работу, и будет всегда уверен. У Юры подростка уже достаточно большой круг приятелей, хотя настоящих друзей немного, а то и вовсе нет. Для обладателя имени в подростковом возрасте друзья – это люди, с которыми весело развлекаться и отдыхать, но не те, кому можно по-настоящему довериться. В взрослом возрасте, став взрослым, Юрий превращается в осмотрительного и скрытного парня, который, несмотря на умение быть интересным в компании, самое важное держит при себе. В то же время с ним приятно поддерживать разговор, поскольку он не затрагивает в беседах скользких тем, которые задевают приятелей или знакомого, вступившего с Юрием в диалог. Во многом именно деликатное отношение к чувствам других притягивает к мужчине прекрасный пол. Черты характера Юрия, его судьба. Черты характера Юрия, как и любого человека, складываются согласно линии личной жизни, в зависимости от того, что дано от рождения и звучания имени. Он выбирает профессию и увлечение. А все это в конечном счете и есть судьба. Для самого Юрия принципиально, чтобы спутница жизни не давала поводов для ревности. Ему важно найти в ней поддержку, когда речь идет о новых начинаниях, снисходительность к недостаткам его характера. Подходящие женские имена для отношений с Юрием – это женщины с именем Ангелина, Валерия, Виктория, Василиса, Зинаида, Карина, Марина, Ольга, Роза, Эмма. И не подходят имена Юрию. Лучше не связывать судьбу с Алиной, Дарьей, Жанной, Кларой, Маргаритой, Натальей, Ниной, Оксаной, Юлией. И какой камень подходит Юрию? Нефрит. Нефрит. Давайте поговорим еще об имени. Вот, например, имя София, девочки, да? Девочка София. Значит, София – это одно
из важных и прекрасных имен и очень распространенных имен нашего 21 века. И поговорим об этом имени. Как же оно произошло? Это имя тоже имеет греческие корни и означает мудрость, разум, наука. Именины у Софочки отмечаются в течение года несколько раз. 4 апреля, 4 и 17 июня, 30 сентября, 1 октября, 29 и 31 декабря. Но чаще всего вспоминают о мученице Софии Римской, умершей от скорби на могиле своих 3 дочерей Веры, Надежды и Любови, казненных на христианскую веру 30 сентября. Какой же характер у Софии? Соня девочка серьезная и довольно импульсивная. Она деятельная, подвижная, ставящая перед собой множество целей и стремящаяся всегда их выполнять. София непоседа и капризуля. Стремится к лидерству в детском коллективе, но у нее не всегда это получается. Однако из-за этого никогда не расстраивается, ища другой повод приблизить к себе детей, например, став их жилеткой для слез. С возрастом желание всех обогреть, выслушать и пожалеть только растет. В ее доме можно будет встретить и больного котенка, и плачущего соседского ребенка, и прохожего, растянувшегося на льду возле ее подъезда дедушки. Друзья же вообще никогда не уходят от нее. На ее кухне всегда найдется место для душевных разговоров. К тому же она с легкостью решает все проблемы. В детстве у нее много подруг, которым она обычно слишком доверяет, что и приводит к негативным последствиям предательства и подстава. Но что интересно, она никогда не прекращает общение с предателем, а просто сохраняет дистанцию с ним. Она не умеет ссориться и рвать отношения. Став старше, она научится доверять своей интуиции, чтобы сразу распознать, кто перед ней, друг или враг. Очень хорошо разбирается в людях. Софья не терпит, когда на нее давят, становится безинициативной и слабовольной. Она замыкается в себе, и расшевелить ее будет нереально. Чтобы замкнутость присуща Соням с отчеством Алексеевна, Константиновна и Дмитриевна, зато Владимировну, Егоровну, Сергеевну ничего не утихомирит. Их активность зашкаливает. Сонечка старательный и усидчивый ребенок. Для нее слово «надо» – это закон. Поэтому даже если что-то и не получается, она будет стремиться, она будет работать для того, чтобы это сделать. К матери Сонечка относится с уважением и даже где-то с боязнью. А вот отца она безумно любит. Он тоже в дочери души не чает. У них даже с женой негласное распределение ролей. Она кнут, а он пряник. У Сони всегда очень много друзей среди мальчишек. Она слывет рубахой парнем. Кстати, многие друзья-мальчики постепенно начинают видеть в ней не просто подругу, а интересную девушку, с которой легко. И поэтому у Сони очень рано начинаются романтические отношения. Какие же мужские имена подходят больше Соне? Это Юрий, Кирилл, Дмитрий. Для дружеских отношений Никита, Влад, Назар. А избегать Соне надо имен Павел, Александр, Егор, Константин. Вот такие вот интересные девочки Сони. Да. Что же означает имя Катя? Происхождение и значение этого имени. Это имя имеет древнегреческие корни и означает непорочная, чистая, безупречная. Именины в Екатерины 7 декабря принято чтить память святой великомученицы Екатерины.
жившей в IV веке в Александрии. Она родилась в княжеской семье, родители дали ей хорошее образование, к тому же она обладала высоким интеллектом. Поэтому 7 декабря характер у Екатерины. Маленькие Катюши – это спокойные девочки, которые очень редко огорчают своих родителей. Они обладают высоким интеллектом, поэтому часто становятся лучшими ученицами в классе. К тому же девочки довольно болезненно переносят чье-то превосходство, что также отражается на их учебе. Отличницы и лидеры всегда возглавляют элиту класса. Имя Екатерина ассоциируется с величественной личностью, но на самом деле они мягкие и даже нерешительные особы. Особенно весенние Катюши, Катерины, фантазерки, у них хорошо развито воображение. В особенности это проявляется в выборе одежды. Их стиль довольно оригинальный. Но Катя вместе с тем и паникерши. Любую болезнь воспринимают как смертельную, поэтому много времени проводят в консультациях с врачами. Родных они также заставляют периодически проводить обследование своего организма. В критических ситуациях ведут себя очень импульсивно, могут наломать дров, поэтому нуждаются в человеке, который обеспечит им спокойствие и уверенность. В детские годы эту роль на себя берут родители, а впоследствии передают свою девочку в надежные руки супруга. Но замуж Екатерина выходит в довольно зрелом возрасте, так как ищет мужчину, который будет сходен с ней характером. У Кать немного подруг, ведь они довольно скрытны по натуре. Обычно выбирают для откровений маму или бабушку, хотя нельзя назвать их тихонями. Они умеют завести толпу, и с ними бывает не скучно. Судьба Катерины. Раннее детство Катюшек полно разочарований, так как они лидеры по жизни и не выносят, когда кто-то пытается отнять у них эту роль. Ради своей цели быть главной они готовы на жестокость, агрессивность и склочничество. Именно они могут настроить класс против одного человека, чтобы стать его вожаком. Кстати, из-за этого многие из этих девочек и недолюбливают, прекращают общение. Этот факт сильно удивляет Катюш. Став подростком, Екатерина не перестает быть командиршей, но она уже менее обидчива и жестока. Однако никуда не уходит ее прямолинейность. Она очень рано начинает зарабатывать деньги, чтобы быть независимой от родителей. Так она может начать продавать собранные фантики, плести косички подругам или же клеить объявления. Выручку она старается не тратить, а копит на что-то более масштабное. Вот такие у нас есть Катюши. Какие же мужские имена им подходят для отношений? Для любовных отношений это Олег, Сергей, Андрей. Для дружеских это Александр, Анатолий, Владимир. А избегать Катюшам надо Виктора, Егора, Валерия. Вот какой у них... Да, вот такие вот у нас Катюши интересные есть. Вот такие есть интересные Катюши, да? Имя Катюша. Мы можем еще Зина. Зина интересное имя. Значит, что означает и чем характеризуется имя Зина? Зина, Зиночка, Зинаида. В 40-е, 50-е годы прошлого столетия было весьма распространено это красивое женское имя Зинаида. По статистике, каждую 10-ю девочку тогда называли именно так. Но и сейчас оно время от времени то появляется, то исчезает. Добрый день, Валерий Ермаков. Конечно, будут деньги. А как же? Как без этого?
Без этого абсолютно никак будут. Но мы сейчас говорим о Зинаиде. Можем поговорить и о ваших именах. Спрашивайте. Значит, сейчас у нас Зинаида. Очень красивое имя. Существует несколько версий происхождения имени Зинаида. Первое – это с древнегреческого. Оно означает «дочь». Посмотрим, конечно, посмотрим. Обязательно. Значит, это Зинаида с древнегреческого означает «дочь Зевса». И ранее оно было мужским. Вторая с латинского. Это значит «заботливая». А третье происхождение с арабского. Это значит «красавица». Именины, когда бывают Зинаиды именины? 24 октября именины Зины, названной в честь мученицы Зинаиды Тарсийской. В Тарсе жили две сестры – Филонила и Зинаида. Они были родственницами Павла, святого апостола, который и привил им веру в Господа. Девушки сменили свой дом на пещеру, где молились и принимали занедужавших, так как обладали лечебным искусством, а также исцеляли души обращающихся к ним с верой в истинного Бога. Очень скоро про них прознали идолопоклонники и закидали их камнями до смерти. Так сестры в муках и покинули мир земной. И именины отмечает церковь 24 октября Зинаиды. Какой же характер у девочки Зины? Обладательницы этого имени имеют мужские черты характера. Они напористы, неуступчивы и непоколебимы. Их трудно переспорить, так как они считают, что есть единственное правильное мнение – это их мнение. И дальше, правы вы или не правы, они никогда не признаются в том, что они могут быть неправы. Поэтому для поддержания с ними дружеских или любовных отношений желательно уметь вовремя уступить. Они высокомерны и холодны в общении, уважают силу и авторитет. По этой причине часто заискивают перед теми, кто стоит выше их по рангу или по социальному статусу. В школе всегда учатся на отлично, верные помощницы учителей. Однако они никогда не сдадут провинившегося ученика ради похвалы преподавателя, но не терпят обман, поэтому всегда говорят правду и ждут от других того же. Они обожают, когда их расхваливают, часто не могут скрыть своей радости при этом, честолюбивы. Зины всегда знают, чего хотят и как достичь желаемой цели. И если в детские и юношеские годы Зинаида еще может сдерживать свое тщеславие, то с возрастом оно достигает катастрофических размеров. Думает, что все должны жить по ее правилам и никак по-другому. Очень нервничает, если кто-то ей перечит. Зины большие сплетницы, но никогда не признаются, что им интересна жизнь других, хотя их можно увидеть подслушивающими под дверями родителей или учителей, а также кабинета начальника, уже попозже. Зинаиды мечтательны и романтичные, хотя тщательно скрывают эти качества. Обаятельные и привлекательные, но красотками их не назовешь. Эти девушки умеют себя подать, особенно на их уловки ведутся мужчины. Ко всему прочему, они страстные по натуре, поэтому вниманием противоположного пола никогда не будут обделены. Антипатию женщин к себе объясняют обыкновенной банальной завистью. У них острый язычок, могут сильно ранить словом и при этом не чувствовать себя виноватыми. Характер у них колющий и привязчивый. Довольно часто от их доброжелательности очень сложно отделаться. Одним словом, эти девушки не подарок, разве что исключение Зины, которые родились летом. У них масса знакомых и друзей, которые нуждаются в помощи, а приходить на помощь Зиночке любят. Им очень важно знать,
что без них другие беспомощны. Профессию обладателей этого имени лучше связывать с бухгалтерией или фармацевтикой. У них феноменальная память, а вот в учителя им не стоит идти. Это будет излишне придирчивой и строгой и противной учителем она будет. На нрав зим влияет и их отчество. Вот, например, Алексеевны, Васильевны, Евгеньевны, Ивановны, Петровны, они холодны и закомплексованы. А эти качества они скрывают за грубостью. Александровны, Кирилловны и Павловны настырны и упрямы. Даниловны и Егоровны дружелюбны, что нельзя сказать о Дмитриевных, Сергеевных. Это закрыты и часто бывают и жестокие. Судьба Зины, обладательниц этого имени, очень полна сюрпризов, притом как приятных, так и неприятных. Но так сложилось, что они всегда чередуются. Так в детстве, получив лучший результат в школе, Зиночка, возвращаясь с гордо поднятой головой и купаясь в лучах своего успеха, обязательно упадет и поранится. Или, став взрослой, она может разбить машину супруга или свою, машину супруга, сев назло ему за руль и заодно навредив и себе. И наоборот, идя в больницу на осмотр, узнать о своем повышении по карьерной лестнице. Если узнала о своем повышении, она пойдет в больницу на осмотр. Таким образом, жизнь хочет научить ее быть снисходительной к другим и почаще опускаться с воздвинутого ею же для себя пьедестала на землю. Но она никогда не делает выводов и следует своему правилу. Вижу цель и не вижу препятствия. Кстати, из-за своего характера у Зиночки не всегда хорошо складываются отношения со спутником жизни. Зинаиды имеют несколько браков. Дело в том, что она, обладая красивой душой, легко завоевывает сердце мужчины. В начале отношений может перетвориться уступчивой и покладистой, но став женой, тут же показывает свое лидерство. С ней очень сложно жить в браке, поэтому выдерживают не все, а только уступчивые и покладистые, но не маменькины сыночки. Таких Зина терпеть не будет. Зато мама из нее получается прекрасная. Она всегда поймет и выслушает своего ребенка, даст ему возможность сделать свои ошибки, мягко смягчая падение для ребенка. Заплатить штраф за драку сына или взять на попечение 3 детей, дочки, ушедшие от мужа. Но при всем этом детям с ней сложно. Они, конечно, обращаются за помощью к матери, но редко и с большой неохотой. И лишь когда у них безвыходная ситуация. Тем более она любит держать все под своим контролем, даже от взрослых детей, требуя постоянно держать себя в курсе и нахождения их дел. Бабушки Зинаид хорошие, они с уроками помогут, и на кружки поводят, и сложный торт испекут, если внучок или внучка попросили. Однако от внучков они ждут того же, убрать в доме, помочь в приготовлении вкусностей. Ну и, конечно, именно эти требования и являются частотой причиной разлада в отношениях с внуками. В итоге старость обладательница этого имени проводит либо с супругом, либо в одиночестве. Какие мужские имена подходят Зиночкам? Для любовных это Владимир, Григорий, Иван, Тимофей, Михаил и Юрий. Для дружеских это Богдан, Антон, Константин. Избегать надо общаться с Ярославом, Александром, Денисом и Романом. Талисманом является у нее дерево сосна.
Вот такое вот есть прекрасное имя Зина. Такие интересные. Такие у нас интересные Зиночки. Зина, Зинуля. Так, может, кто-то спрашивайте, о каком имени поговорить. Ну, какое имя? Так. Ну вот, например, например, имя Елена. Найдем его. Елена. Елена или Леночка. Или Лена. Возьмем Лена. Слово Лена. Значит, Елена у нас нет. Лена. На сегодня, наверное, я не найду имя Лена, поэтому пока заканчиваю. Вот мы разобрались, куда поставить жабу. Сейчас я ее поставлю на подоконник, так, чтобы она смотрела в противоположный угол по диагонали от двери. И будет она, жабку мы будем хвалить. Вот по именам, если кому-то что-то, если интересно вам, друзья, пишите мне, спрашивайте. Будем говорить о наших именах. Вот завтра мы поговорим о следующих именах. Елена, Анжела, Валерий, Светлана. Вот эти 4 имя. До скорых встреч. Подписывайтесь. Будьте здоровы, счастливы. Подписывайтесь на мой канал, задавайте вопросы. Всем пока-пока.